Mm -hmm. У нас в студии мастериня Наталья Черникова. Тоже витаем у вас, Наташа, у нас в Сегодня у нас мастер-класс по выготовлению игрушки. Да. Сегодня мы будем шить текстильного мальчика. Вот саму заготовку я уже сделала предварительно, потому что мы бы за 20 минут не успели ее сделать. Теперь просто расскажите нашим глядачам, как же работать. Да? Ну смотрите, что нам понадобится? В первую очередь это ткань и наполнитель. Ткань мы всегда берем натуральную. Это что? Бязь, хлопок, сатин, ситец, но он тонкий. Мы используем только для э, одежды. Наполнитель у нас может быть холофайбер, синтепон, синтепух. Вата. Вот. Выкройка не складная. Усткавана проста. У нас две нишки. Да, голова да, опорочка. да. Как бы достаточно все просто. И эта выкройка еще удобна тем, что можно ошить разных зверей. То есть это может быть и мальчик, и девочка, и зайчик, и мишка. Просто добавляем ушки. У зайчика ушки высокие, у мишки круглые и маленькие. Лайки. Вот, поэтому... Универсальная да. выкройка. Да, да. Поэтому мы можем шить именно по этой выкройке разные игрушки. Выкройку не обязательно искать в интернете, ее можно нарисовать от руки. Вот. Ну, Наш хлопчик мая уже тельце. Да. Его додавать И к... еще я пытаюсь. хотела добавить, что набивать не обязательно очень плотно. То есть средней плотности. Но если, конечно, мы эм, хотим, чтобы ребенок не часто игрался, да подразумевается это часто стирка то тогда мы набиваем ее достаточно плотно чтобы когда стиралась и не сбивался приступим одевать смотрите я уже предварительно приготовила это у нас штанишки выкройку штанишек Выкройку штанишек нам достаточно просто нарисовать. Для этого мы берем выкройку мальчика нашего, прикладываем ткани и обводим вот по этим контурам. Только еще оставляем где-то ну, полтора э, сантиметра на то, чтобы прострочить и потом обрезать. В принципе, можно и вручную сшиты. Да, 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 да. Можно и, и руками, и еще хотела добавить, что место, через которое мы выворачивали и набивали, вот у нас сбоку. То есть на голове и на ноге оставлять его не нужно, потому что у нас тогда игрушка будет деформированная, когда мы ее будем набивать. Поэтому мы оставляем сбоку. Краще там, где не будет видно. Да. Так. Одеваем уставники и начинаем пришивать. Ще й пришиваємо штанці до хлопчика. да, да пришиваємо. Це вже обов'язково ми шиємо руками, бо машинка вже не вийде. Ну да, тут же машинки вже ніяк. Не... Обережненько треба ще й загнути тканину, щоб да, насипалася. Ну, да, да. Ну, смотря у, кого яка ткань. Якщо, наприклад, джинс, то можна не загибати, тому що якщо ми зробимо загиб, у нас вийде дуже плотне на животике місце. И оно потом будет через кофту прощупываться. А у меня станет это обычный хлопок. видрезняется выкройка хлопчика и девчонки. И чем видрезняется? Нет, выкройка в принципе одинаковая. Единственное, что мальчику мы не добавляем волосы. Ну просто шапочка, да. А девочки мы уже будем добавлять волосики. Поэтому... Осецмо и резница. Да. У нас, до речі, тут представлена дівчинка з одного та з іншого боку. Це в нас, мабуть, да. Фея сну. Фея, да, ангела сна. Вот, смотрите, я пришила штанишки. Берем кофточку. Кофточка шьется достаточно просто. Ткань складываем, прошиваем, все, у нас уже кофточка. Но э, ткань желательно брать, та, которая тянется. Это может быть трикотаж, флиш, жаккард. Ага тоже тянется. Потому что хлопка в ткань не, не тянутся и мы туда через голову ее просто не оденем. А ручки також будут нашего хлопчика. Да, так? ручки. Вони окремо будуть пришиті. Да. Комірець, все як потрібно. Зараз холодний весняний день якраз mm -hmm. одягаємо хлопчика. Да. Вот получается мы одели кофточку и начинаем снизу пришивать. До штанців мы пришиваем. Да, пришиваем. Ваші іграшки не можна роздягати, дітки іноді люблять, це робити, роздягати, переодягати. Да. Вони mm -hmm. не для цього. Є ігрові кукла є інтер'єрна. Я більше э, люблю шити інтер'єрні інтер'єрную кукла, потому що на ігравих ми не можемо використовувати ті матеріали, які я, наприклад, використовую для інтер'єрних кукол. Це це волозь високого якості, там багато бусинок, яких-то мелких елементів, які іменно приживаються, приклеюються до самої грушки. Тому що дитина може з'їсти, відірвати, да, да, це небезпечно. Вот, да, да. ми пришили. Ковтинка пришита. Дуже майстерно, навіть не видно, що білими нитками mm -hmm. по синьому светрику нічого не видно. А мы просто делаем маленькие стежочки Нет. и нитку хорошо протягиваем, чтобы сама нитка запряталась в ткани. Ткань у нас же мягкая, ага. и поэтому как бы нитку не видно. Воротничок мы можем сверху сделать. выгнутый будь-як, как ну, нам да. подобается. Мы его сделаем сверху. И також же зашиваем. Нет, нет, это мы не будем зашивать. Вот, у нас получится так. Ну, Ось такий комірець покажіть нашим глядачам зразу. Да. Комірець я нас лишу. ось такий. Вот. В принципі, можна його загнути будь І в да, можна. Можна спрятати, а можна залишити. Ми його оставимо. Тепер у нас є шапочка. Шапочку мы тоже шьем достаточно просто. Мы берем нашего мальчика, прикладываем и обводим уже по голове. Так само оставляем где-то полтора сантиметра на то, чтобы его прошить. Шапочку мы одеваем. А облако будем омолевать в шипоте? Да. Ну лицо у нас это идет просто э, румяна и глазки. Дві точечки. Ну, і цю ігрушку ми можемо ще віднести к розряду примітивних ігрушек. Нескладні форми, так? Так. Да, Все да. дуже нескладно. Виходить чудово. <свят> <свят> вот. І пришиваємо. Так, ну, поки ви пришиваєте хлопчику шапочку, роздивимося цю фею, яку вже побачили наші глядачі. В неї все майстерно виконано до дрібненьких деталей. Навіть штанці під юбкою все в неї є. Комірець також і волосечко, тому що це дівчинка, яка ми да. вже з'ясували. Тільки чобітків не вистачає, але ж вона сонна фея, тому якраз все як повинно бути. І у руках у неї подушка. Так бо вона бажає всім гарних снів. Кажемо нашим глядачам. Вона вырезана також помимо Да. Так. Ось такая наша фея. У штанцах у сорочках. Так, А пока еще вот. папочка mm. готова. Ну и также, и вот видите, вот тоже эта девочка. Это тоже сонный ангел. Но она может и сидеть, uh -huh. и может и, и лежать. лежать. Да. И ручки у нее, видите, тоже так согнуты. А как она сидит? Там дротики в середине? Нет, у нее просто ножки, вот видите, у нее вот они двигаются. Они прошиты на нитяных шарнирах, то есть две ноги с туловищем прошиваются одним стежком. Вот есть такая специально скрязная, длинная, так? да, есть вот такая длинная игла. Они могут быть и еще длиннее иглы. И именно такой иголка тогда уже прошивается все куклы так. И также и эта кукла, и козочка. Вот видите, у них ручки и ножки двигаются. Uh -huh. Это благодаря тому, что э, она прошита способом, на как не тянувшаяся жирнир. Она может и сидеть, и стоять. И наш хлопчик такой же, и ручками, так? Да. Вот так, смотрите, мы, получается, пришили ему шапочку. Вот такой красавчик у нас выходит. Да. И синенький хлопчик. И теперь мы можем ему нарисовать глазки и румяна. Посмотрите. Редди Мадона до ковишок. Створюем ему облича нашего хлопчика. Э, смотрите, глаза мы можем рисовать. И текстильной краской. Кра краска по текстилю. Но я зачастую использую лак. Лак для ногтей. Он при стирке не не смывается и эффект тот же, На нем достаточно проще рисовать, чем краска по текстилю, потому что она размывается по ткани. То есть, то есть если мы хотим поставить маленькую точечку, то она может разбежаться по ткани. Мы используем иголочку. Да, да, Это обычная иголка. Щопочки були дуже-дуже малесенькі, так. Так, да, І точку. Бо Я гадала, ми пензликом зразу ж тим, що фарбуємо нігті, зробимо очка. Ні, Ні. трошки інший секрет. Але, взагалі, лак для нігтів є більш доступним. Тому, да. гадаю, всі наші майстрині, починаючи, зможуть дозволити собі спробувати. Да. Ну, і якщо ж ми все-таки хочемо, да, нарисувати, лицо краской по текстилю, то нам нужно сначала сам глаз нарисовать карандашом, потом это все дело прогрунтовать клеем ПВА, именно там, где мы потом будем наносить краску. Когда грунтовка наша высохнет, Тогда мы там уже будем красить, и тогда краска не будет растекаться за границей э, прогрунтованно, то есть она там будет оставаться. Это уже я... складные процессы. Да. И она будет именно таким красивым слоем. Теперь что мы делаем? Щечки. Для ⁇ Щечек ⁇ я использую. Это сухая пастель. Ее можно купить в художественных плавках, магазинах. И палочка, обычная палочка. Можно ли свою косметику, свои румяна? Но румяна нежелательно, потому что они все-таки имеют какой-то запах, какой-то химический состав, который ну, для ребенка может быть он и не очень будет. А, а это именно натуральная сухая пастель. На, наносим небольшое количество на палочку и на руке немножко растушуем, чтобы остатки пришли и Алло, количество, да. Потому что если мы сразу будем рисовать, будет очень такое... Я с буду дуже Как... Нет, если мы будем шить матрешку, то это тот эффект, который нам нужен. Нам треба здоровый румянец, поэтому трошечки рожевый работаем. Чи будемо робити носик і ротик хлопчику? Нет и в принципе тильда, она идет без ротика и носика, Потому что эта кукла все-таки подразумевалась как интерьерная. И если мы покупаем какие-то элементы декора, да, наш интерьер, то мы хотим, чтобы она нас, ну, грубо говоря, не напрягала. Правильно? То есть, как бы оно ну, есть, какой-то фон, атмосферу. Но а эмоции не да, да, да. Покажите Это нашим глядачам, что вышло, вперед? пока они разделятся. Поэтому и куклы я все шью, они как бы, куклы без эмоций. Человек, который покупает эту куклу, он как бы передает эту эмоцию, да, свою, своей кукле. То есть вот в один и тот же момент кукла кукла чувствует то, что ее хозяин. Вот как-то образно, скажем так. И в ней является уже душа, мабуть, будинку того... Где да. Будет мешкать. да, то есть как бы вот, э, ну и в основном же покупают такие куклы, э, в основном в спальне, в детские, и ставят красиво на полочке, там она стоит, вот, поэтому как-то так, ну смотрите, у нас есть еще шарфик, и ручка. и так. есть, да, ручки, только сами ручки где-то потерялись, я их в сумке оставила. поэтому у нас есть только... Костюмка. Мы eh, просто расскажем, как это Да, да. <автомобиль> давайте я вам расскажу. В общем, ручки у нас выглядят вот такой формы. Только тут они еще закругленные. Uh -huh. Вот, набиваем мы их сверху. То есть эту всю часть мы прошиваем сверху это место. Ну, вот так, допустим, да, у нас. Вот это место мы оставили, через нее мы набиваем ручки и пришиваем. Пришиваем и как. Ну, у меня есть эта большая иглочка, да, у кого ее нет. Можно пришить полукругом, то есть мы прикладываем ага. ручку к туловищу и вот так полукругом прошиваем полукругом ага. можем как у меня есть иголка мы будем пришивать иголкой что мы делаем Сначала мы прикладываем одну руку прошиваем ее ага. делаем несколько стежков и тогда мы прикладываем вторую теж такая особый ведь я да эти, эти нитки пришили. которые тут остаются мы их обрезаем потому что тогда нас когда мы уже пришьем две руки эти нитки будут видно это мы их обрезаем и вторую руку таким же чином прикладываем и да? да. пришиваем но э, если у кого есть цыганская иголка и попробуют э, шить именно цыганская иголка, то лучше не пробовать. Э, потому что э, есть иглы специально кукольные, а есть цыганская. Э, иглы кукольные, у них идет э, напыление из серебра. и эта иголка хорошо скользит по холофайберу, mm -hmm. а цыганская иголка, она практически не скользит, и она просто порвет ткань, и она рвет именно грубо, и с затяжками, то есть, как бы, лучше не пробовать. Цыганская иголка, ну, вот, смотрите, получается, как бы, ручки мы пришили, mm -hmm. и шарфик, Ты можно такой, шарфик, так? да. Яскравий елемент в образі хлопчика в синьому. З рукавів мають стерчати Руки. ручки, угу. які угу. ніжки, які сьогодні трошки загубилися. Загубилися. Все. Ну, ось, Смотрите, шарфик. Угу. Ось такий у нас хлопчик. Одягнений по погоді якраз. Если как бы мы ему додали волосечку, то... Это была бы уже девочка, да. И я вот еще принесла показать волосы, какие мы используем для кукол. Это тресы, кукольные волосы. Выглядит, волосы. Да, это волосы высокого качества. Это не искусственные, это именно натуральный волос, который идет для кукол. Вот. И как мы его пришиваем. Ну, вот я вам сейчас могу показать на мальчике. Я считаю, это голова припустим, без шапочки. да, так. припустим, что это голова без шапочки. Мы прикладываем, вот, прикладываем и начинаем по кругу пришивать. Угу. Вот так. Видите? Девчонка уже да. И уже получается у нас девочка. И пришиваем до тех пор, пока мы не дойдем наверх. Ну, если она у нас будет без шапочки, да? А если она у нас шапочки, то нам достаточно 2-3 раза пройтись, пришить. Одеваем шапочку, у нас тут получается уже девочка. Можно сделать ей зачистку, сформировать да. оба або косички, оба хвостики. Да. Ну вот. Это уже хорошая белявочка девочка. на крысла. Да. Ну это такие волосы. Есть еще волосы, которые вот эти. Видите, они уже немножко по-другому, они приклеиваются. Мы берем силиконовый пистолет, вот волосы идут с жгутом. Самое такое волосы в нашей феи, положили <как> <яко как> на подушке. Да, да. Вот видите, мы его распускаем, и у нас появляется много-много локонов. Отрезаем нужное количество, и приклеиваем. и приклеиваем, да. Можно использовать силиконовый клей либо кристалл момент, только он сохнет долго, поэтому нужно будет поддержать, чтобы оно хорошо приклеилось. Валивать такие волосы нельзя, потому что они не вваливаются, а ткань попортите. Валиваем мы только шерсть для валяния. Вот, но ну, и есть еще флисовые кудри. Вот, кстати, у девочки у нее флисовые кудри. Что это означает? Це... Это шерсть Так eh, okay. мы для валяним да, только 6 ровно, uh -huh. а флисовые кудри они кудрями. Идут. И мы их такое eh, используем иголки. Так. Да, мы его валиваем иголку. Я использую 90 14. Это же такая процедура страшна, скажем. А вот да. у той девчонки покажите раз. <с> нашим глядачам, <с> Вот эти девочки, да, у нее пришиты именно тресы волосы. Вот і в неї шапочка, тому що волосся треба не багато, тут да. Гадаю, один шар. Так, да, да. і ми їх прячемо, виходить. Чи можна розчісувати таке волосся, якщо дівчинка буде гратися? Ну, як би, не, не желательно, тому що э, к тресам вона пришита, Ну, а зверху йде з шов, тому, може бути, з часом вона відірветься, і тоді всі наші волоси впадуть. Ага. Тому, як би, не, не желательно нам її і ну, видите, тут ще є реснички. До речі, справжні. Так використовуємо ті да. штучні вії, які використовують красуні і клеють собі. Теж так. такий малесенький секретик. <кху> а ось у цієї дівчинки я вам покажу ось ці кудрі, про які, про які Наташа нам розказала. Ось такі вони гарненькі, можна зробити дівчинку або з прямим волоссям, або Ось таку кудряву. І знову ж, до деталей, зауважу, навіть на носочках у нас є маленькі вукончики. вони також зроблені руками, так? Ні, це продаються такі помпони. Гарна модна дівчинка. Кладемо її спати там, де вона лежала. І ще намимедика ми не подивилися. Ось він такий декоративний, гарний. его mm -hmm. работает. У Мишки, так? да, у Мишки, смотрите, у него и ручки, и ножки двигаются. Uh -huh. То есть мы так, так же сам, Этой иголкой сначала прикладываем одну ножку, сделаем пару стежков, потом uh -huh. вторую и прошиваем. И у нас получается ножки двигаются. Uh -huh. И ручки тоже. Ось так ми навчилися сьогодні робити іграшки з рухливими ручками і ніжками. Дякуємо за цікавий майстер-клас. Нагадую всім нашим глядачам, що сьогодні в гостях була майстриня Наталя Чернікова. Приходьте до нас ще і діліться своїми секретами. На сьогодні, на жаль, все. Майстер-клас закінчився, і наш ефір також добігає кінця. Прямо зараз для вас смачний сюжет. А ми прощаємося. До побачення.